привет, вы на канале Игры ТВ. Сегодня мы будем играть в Майнкрафт. И сегодня у нас задача уничтожить. Подождем, когда полностью будет ночь. Я вам покажу. Короче, надо вот эти вот мельницы надо ветряные уничтожить, чтобы наши союзники уничтожили плохих бандитов. Они сидят в одном из зданий этого города. Точнее, не города, на город не похоже, здания не такие большие. Так, вот ночь. Вот приступим первый к этой. У меня есть снаряжение, вот динамит, меч. Надо даже меч, если тут никого нету. На всякий случай может пригодиться. Так. Есть. Получилось. Так, взломали. Сейчас поставим тут, а потом открыть. Тут так делаем, тут так. Вот, все. Полезли наверх быстрее. У меня есть много динамита. Очень много динамита. Давай быстрее. Дубль 2. Так. Вот ветряная мельница. Так, потом есть охранники. Нормально взял арбалет, а стрелы не взял. Кирку, что ли, придется вырубать? Сейчас пока остановимся, я схожу за стрелами. Так, вот я за стрелами сходил. Так, быстрее. Давай, заряжай. И давай второй. Что они там такие бронебойные? Блин, промазал. Есть. Так, быстро. Так, вот хорошо, ничто не видно. Главное сейчас. Динамит положим сюда. Все, лезь. Получилось. Все равно блоков подкинули. Так, быстро. Бежим. Так, он наш следующий пациент. Так, есть. Нормально, сейчас с киркой добьем. Так, быстрее, залазь. Заходим. Так, кирка, давай, лезь быстрее. Так, блок ломаем тут. Быстро пойдем, сейчас могут нас запалить. Так, есть. Забросьте этот блок уже. Так. Опять на блоках этих. Так, блин, уже светлее. Так, 2 вентилятора есть. Последний.
Последний, давай. Вон там тоже это. Он в ужасе бегает туда-сюда. Только он в ужасе. Так, сейчас подождите, надо приметиться. Промазал киркой. Киркой. Что-то тут. Давай. Есть. Так, тут нету этого рычага. Там, значит, все, побежали быстрее. Так, кирка. Кирка. Так, сейчас. Так, ломаем. Так. Блин. Сейчас недурно надо будет. Есть, быстрей.